Мультфильм «Собака и кот». Чтобы нам сделать мультфильм «Собака и кот», нам надо будет добавить спрайт. Нажимаем слева внизу «Выбрать спрайт», далее выбираем кота и выбираем собаку. Вот мы добавили кота и собаку. Далее, как вы видите, нам надо сделать несколько костюмов. 2 стандартных костюма у кота, желательно их сразу называть. И кот такой вот с реактивным ранцем. Мы должны нарисовать прямоугольник, выбрать заливку, нажать на него еще раз, просто мышкой выбрать заливка, выбрать вот такой вот второй квадратик, это называется градиент. И выбрать вот такие вот серые цвета. Далее поставить его так, и во втором мы делаем точно так же, но только мы рисуем дополнительно овал, убираем от него полностью контур, делаем его красным. Выбираем копировать, вставить и уменьшаем его. То есть и таких у нас овалов 3, как вы видите, красный, оранжевый и желтый. То есть вот такие 2 костюма должны получиться, желательно, чтобы ранец был на одном и том же месте. То есть это 2 этих костюма, но просто с ранцем. Именно вот кот с ранцем просто стоит, тут нет огня, и тут он есть. Далее собака. Для начала у нас собака изначально будет вот так. Мы каждый из костюмов выделяем полностью и нажимаем на кнопочку «Отразить по горизонтали». У нас должно получиться вот 3 таких костюма по умолчанию. И далее мы овальчиками рисуем собаке слезы. Потом во время создания расскажу, что это такое. То есть собака плачет. Вот у нас все смотрит влево. И теперь начнем делать кот. Вот кот у нас готов. Когда флажок нажат, у нас переключает фон на десерт. А фоны вы должны подготовить такие вот 2 таких пустыни. Тоже мы отражаем по горизонтали, и у нас получается вот так. Это выбрать фон и выбираем вот этот десерт. Далее в коде переключить фон на десерт, изменить костюм на кот идет. Показаться. Включить звук мяу. У нас такие звуки есть. Собаки у нас вот такие. Так вот, включить звук мяу. Переключить фон на десерт, изменить костюм на кот идет, показаться, включить звук мяу. Этот прямоугольник — это данные спрайта. Его название, его положение на оси координат. Сейчас на сцене вы видите ту самую ось координат. Ось координат — это положение спрайта. Цифры, за которые они отвечают. Вертикальная ось называется Y. Вот она здесь. И она отвечает за положение по вертикали. Максимальная вышина, которая может быть, это 180. Минимальная минус 180. 0 это самый центр. То есть сейчас мы поднимаем, опускаем. Меняется высота. X это горизонтальная линия, по которой мы перемещаем наш спрайт, соответственно. Минимальная минус 240, максимальная 240. Соответственно, 0 это центр. Перейти в x минус 200, минус 100. Включить звук босса нова. Ну, то есть вот эта вот музычка. Вы можете другую выбрать. Далее. Повторяем 40 раз. Он ждет 0.1 секунду, изменяет x на 5. Это то же самое, что идти 10 шагов, только более четко. Изменить костюм на кот идет 2. Ждать 0.1 секунду, изменить x на 5. Изменить код идет. Это у
нас работает вот так вот. Доходит он до края. Потом он опять переходит сюда, включает звук мяу, переключает фон на другой. Типа он вышел из сцены и показалась другая сцена. Далее дублируем вот этот вот цикл, только заменяем 40 на 12. Вот у нас получается вот такое вот, как видите, 12.01, 5. Ну, то есть тут все то же самое, только 12 вместо 40. Повторить 12 раз. Сказать привет в течение 2 секунд. Ждать 2 секунды. Говорить не в этот раз 1 секунду. Включить звук мяу. Это будет работать вот так. Соединяем. То есть у нас уже получилось вот такой блок, как вы видите. Далее мы изменяем костюм на кот с ранцем, ждать 1 секунду, включить звук мяу, изменить костюм на кот летит, включить звук ален крек, плыть 0.1 секунду в x минус 80 y 200. Ну вот, так все должно выглядеть. Посмотрите внимательно. Если у вас нет такого звука, заходите в библиотеку звуков слева снизу во вкладке звуки и ищите этот звук. Вот он. В самом начале. Соответственно, подсоединяем, и у нас получается вот такой вот мультик. Я немного промотал, чтобы было все быстрее. Вот он мяукнул, прошел через другой фон, говорит привет. Не в этот раз. И улетает на реактивном ранце. Только кому он сказал не в этот раз и почему он это сказал, это пока загадка. Переходим в спрайт dog, то есть собака. У нас тут такой скрипт. Изменить костюм на dog 2a, спрятаться, ждать именно 12 секунд, перейти в x200 минус 100, показаться, включить звук dog 1, повторить 14 раз, ждать 0.1 секунду, изменить x на минус 5, изменить костюм на dog b, ждать 0.1 секунду, изменить x на минус 5, изменить костюм на dog a. То есть вот у нас ждет 12 секунд, переходит вот в это вот положение примерно. Вот в это положение. Приблизительно. И показывается. Выглядит она вот так изначально. Далее она идет так, как вы видите. Изменяет костюм на dog C. Увидела кота, включила звук гав. Я тебя съем 5 секунд, говорит. Именно 5. Говорить я тебя съем в течение 5 секунд. И сказать, не говорить, а именно сказать, мой обед нет. То есть мой обед нет. Далее повторить 20, ждать 0.1, изменить костюм на плачет, ждать 0.1, изменить костюм на плачет 2. То есть вот эти костюмы, которые плачут с овалами такими голубыми, это как раз таки тут и пригодится. И стоп, все. Теперь у нас получается такой скрипт, как вы видите. Внимательно сейчас я его покажу с самого верху. И буду листать плавно до низу. И у кота тоже, чтобы вы поняли, что это, и сверили со своим. Вот так. Ставьте на паузу, если вы что-то не понимаете, или если вам надо поставить на паузу. И тут то же самое. То есть внимательно сверьте, у вас должно быть все точно так же. Будьте внимательны, потому что тут очень важна внимательность. Если вы ошибетесь в какой-нибудь цифре, проект будет работать точно некорректно. Итак, вот. Вот что у нас в итоге получилось. Смотрим финальную версию.
собака расстроилась, потому что потеряла свой обед. Теперь мы сделали мультик, называем его обязательно «Собака и кот» и нажимаем на кнопочку «Поделиться». Сейчас вам такое задание. Озвучьте вот эти блоки «Говорить» и «Сказать» именно голосом. Запишите звук вот так вот. «Я тебя съем!» Что-то типа того. Можете несколькими. Я тебя съем. Можете несколько человек разных записывать, чтобы были разные голоса. И, соответственно, замените все звуки сказать и говорить на вот эти вот реплики, то есть на аудио. Тогда мультик будет более живым, так сказать, и будет больше звуков. Ладно, сохраняем проект. И добавляем, заходим в профиль учительницы Animaschool 1547. Заходим в Курирую студии, находим. Она вот тут находится, подписана на студии и Курирую студии. И выбираете урок 9 «Собака и кот» мультик. Снизу такая черная полоска «Добавить проекты». И выбираете свой проект «Собака и кот». Соответственно, добавляете сюда. И на этом все.